Ну, здравствуйте, граждане, сочувствующие, гутен таг, хоп хай, шалом и прочие, блядь, приветственные слова, блядь, со всего нашего могучего и великого земного шара, блядь, и русского языка, и русской нашей страны в том числе. Так, короче, у нас тут начинается новый объект интересный у одного глубоко высокопоставленного человека, глубоко уважаемого и высокопоставленного, вот так я бы сказал. И получается вот что. Вот. Тут у него был камин самодельный. Он его в кои-то годы делал. Молодые, видать. Но сделал не особо. Ну, попросил переделать с минимум переделок. С минимум переделок. Да, вот так. И получается вот. Тут у него было вот так сделано. Вот это все заложено, тут какой-то как поддувальце было странное, там была ниша под, он там казан какой-то коптил, жарил, парил, не знаю, шашлыки. Короче, все это не особо удачно. И еще самый главный минус, у него труба выходила и врезалась, вот, ребят, кто шарит, нет, посмотрите, в трубу диаметром, это диаметр вот здесь, ну 10 на 10 потолок, возможно даже поменьше, но это, ребят, ну 100 квадратных сантиметров, да. Это ничтожный проход трубы, ничтожен. Он вообще ничего не дает. Поэтому сия конструкция очень обильно дымила. Обильно прям при жарении здесь шашлыка. Я не раз сам это делал и дышал этим дымом. Поэтому было принято решение переделать все это нафиг. И сделать по-нормальному. И, то бишь, получается, я сейчас вот здесь ему заложу все. Или закладу опять. Надо как-то почитать Википедию, как правильно, да? Закладу вот так. Небольшие тут выступы сделаю. Ну, интересно все, как обычно. Сделаю ему там внутри жаровня будет под шашлычок с возможностью установки. Вон они уголочки лежат, если кто видит. Вон они ржавые. Тут с возможностью установки уголков, и на них будет вариться казан. Вот такое вот дело. И, соответственно, диаметр дымохода я увеличу. У него выходное это отверстие вот было, оно где-то 14 на 20. В принципе, пойдет для такого каминчика. Соответственно, я ему увеличил сечение дымохода на энное количество квадратных сантиметров. Да больше, чем почти в 3 раза я увеличу ему. И уменьшу диаметр портала. И, соответственно, вся конструкция будет продолжать выполнять свои изрядно великолепные функции. И дымить, я думаю, не должна. Ну и будет немного покрасивее, конечно. Так что вот так. Что получится, увидите дополнительно. Обо всем посвящу вас. Это, малыши мои ненаглядные, во все движения всего процесса. И опять хорошая, да, кто заметил. И получается... Ну и все. Так что до новых встреч. Я думаю, к вечерку сниму, может быть завтра, не знаю, если сегодня устану. Пока-пока. Всем хап-хой. Увидимся.